Когда опытный таежник увидел в нескольких метрах от своего дома взрослую медведицу, которая не убегала и не нападала, а просто стояла и жалобно выла, он сразу почувствовал, что столкнулся с чем-то необычным и тревожным в его многолетней практике встреч с дикой природой. Подобное поведение казалось чрезвычайно редким и противоречивым. Обычно звери либо стараются скрыться от человека, либо проявляют открытую агрессию, если ощущают угрозу. Но эта медведица как будто посылала сигнал, требовавший внимания и понимания. Никто и представить не мог, что через час этот зверь продемонстрирует такой уровень рассудительности, безысходности и эмоционального напряжения, что заставит простого человека пересмотреть свои представления о разуме животных, их мотивах и способностях к межвидовому взаимодействию. В небольшой деревушке на самой окраине бескрайней тайги жил опытный охотник со своей верной овчаркой по кличке Рекс. Мужчину звали Василий Петрович, и за многие десятилетия жизни в лесах он досконально изучил привычки и поведение местных обитателей. Он знал тропы зверей лучше, чем свои ворота, умел читать следы и предугадывать перемены в природе по тонким признакам, по запаху ветра, по характеру снега, по позе старого дерева. За его плечами было бесчисленное множество охотничьих походов и ночевок в палатке, встреч с различными дикими животными, от ловких куниц до грозных кабанов и лосей. Казалось бы, ничто не могло удивить его после стольких лет, но тот сентябрьский ясный день стал исключением из всех прежних правил. Обычное утреннее кормление собаки превратилось для Василия Петровича в необычное и в то же время тревожное приключение, которое навсегда изменило его представление о сознании и эмоциях у диких животных. Рано утром, когда воздух еще хрустел и в домах пахло свежим чаем, он вышел на порог и, подзывая Рекса, услышал близкий, низкий медвежий рев, звук, доносящийся практически у самого дома. Мужчина обернулся и застыл от изумления. Прямо во дворе, всего в нескольких метрах от крыльца, стояла крупная бурая медведица. Она была ростом почти под 2 метра на задних лапах, массивная и при этом как будто изнеможенная. Но самое странное, она издавала протяжные, почти жалобные звуки, которые ничуть не походили на обычный угрожающий рык. В ее голосе сквозили отчаяние и мольба, и именно это сразу насторожило опытного таежника. Медведица не демонстрировала агрессии, а будто просила о помощи. Первой рефлекторной реакцией охотника было схватить ружье и приготовиться к возможной угрозе. В тайге лучше быть готовым ко всему. Тем не менее, вернувшись с оружием наготове и подойдя ближе, он так и не решился стрелять. Он понимал, медведи обладают острым умом и тонкой интуицией. Эти могучие хищники весом до 300 килограммов обычно избегают людей. Их обоняние в десятки раз превосходит собачье. Слух позволяет им улавливать звуки на сотни метров, а зрительная память помогает помнить опасные участки на многие километры. По этой причине появление медведицы прямо во дворе было абсолютно нетипичным и наводящим на мысли о какой-то крайне веской причине для такого шага. Медведица продолжала стоять на задних лапах, что для нее означало улучшенный обзор и способ показать свое намерение или привлечь внимание. 2 предупредительных выстрела в воздух, произведенные Василием Петровичем, не напугали животное. Оно лишь настороженно отпрянуло, затем вновь встало в том же положении, словно намереваясь ничего не упустить из виду. Это окончательно убедило мужчину, что ситуация необычная и требует осторожного подхода. Внезапно медведица повернулась и, все еще периодически оглядываясь, направилась к лесу. Ее шаг был не столько бегом, сколько настойчивым приглашением к следованию, поведение, которое зоологи называют демонстративным. Животное как бы привлекает внимание к оказавшейся проблеме, надеясь на помощь или взаимодействие. Охотник с Рексом последовали за необычным проводником, предчувствуя, что дело может оказаться экстраординарным. Верная овчарка шла рядом, но держалась настороже.
Инстинкт подсказывал, что присутствие крупного хищника поблизости всегда потенциальная угроза. Тем не менее, медведица вела их уверенно и время от времени оборачивалась, будто проверяя, идут ли они следом. Путь лежал к небольшому лесному озеру, знакомому Василию Петровичу с детства. По дороге у мужчины возникли первые предположения о возможной беде. Медведи — отличные пловцы и нередко переправляются через водоемы вместе с потомством медвежата, возрастом в 5-6 месяцев, обычно плывут рядом с матерью, однако в темноте или при сильном течении могут отстать или дезориентироваться, хотя в этом возрасте малыши уже умеют инстинктивно плавать. Неожиданные посторонние предметы или запутывающиеся нити в воде могут превратить переправу в смертельную ловушку. Реальность оказалась еще суровее, чем предполагал мужчина. Прямо у берега в заброшенных рыболовных сетях барахтался маленький медвежонок. Он был явно истощен и измучен длительной борьбой за жизнь. Шерстка потемнела от воды и грязи, маленькие лапки отчаянно пытались распутать узелки нейлонового троса, а глаза были затуманены усталостью. По размерам и внешним признакам можно было судить, что медвежонку было около 5-6 месяцев, весил он порядка 15 килограммов. Еще слишком молодой, чтобы уверенно справляться с опасностями сам по себе. Судя по всему, во время переправы через озеро он отстал от матери и, возможно, в суматохе попал в ловушку из прочных нейлоновых нитей, оставленных рыбаками. Такие сети, если остаются в воде, превращаются в ловушки для животных. Течения подтягивают их к берегу, но узлы все сильнее затягиваются вокруг лап или туловища, лишая силы и движений. Мужчина мгновенно оценил ситуацию и, не теряя ни секунды, достал из ножен охотничий нож с острым и прочным лезвием. Он знал, что каждая секунда важна. У малыша могли начаться судороги от переохлаждения. Он мог запутаться еще сильнее или задохнуться в петле. Медведица тем временем находилась в нескольких метрах, напряженно следя за каждым движением Василия Петровича. Ее поза была одновременно настороженной и доверчивой. Она явно понимала, что сейчас требуется помощь, и, вопреки природному страху, доверяла человеку. Такое сочетание страха за дитя и интуитивной оценки ситуации породило у нее удивительную терпеливость. Она не рванула на охотника, не проявляла агрессии, а сохраняла дистанцию, как бы предоставляя ему возможность действовать. Охотник медленно и аккуратно приблизился к медвежонку, стараясь не совершать резких движений и не создавать угрозы для матери или проколов на узлах. Маленький зверек жалобно скулил, все еще полон страха и боли. Его дыхание было прерывистым, лапки дрожали. Василий Петрович опустился на корточки, положил нож, но не для того, чтобы угрожать. Он аккуратно начал по одному разрезать прочные нити, которые сжимали лапки малыша. Несколько точных и уверенных движений острым лезвием, и узлы начали распускаться. Вода, холод и сила тросов оставили следы, но освобождение произошло быстро. Медвежонок, почувствовав свободу, тут же бросился к матери, дрожа от холода и истощения. Медведица встретила его с материнской нежностью. Она обнюхивала малыша, положила рядом, пригибая его к себе, согревая своим огромным телом. В ее движениях и прикосновениях чувствовалась глубокая забота, давно знакомая каждому, кто когда-либо наблюдал за матерями в животном мире. Но это было еще не все. Когда семья медведей начала удаляться в лесную чащу, женщина заметила, что медведица периодически оборачивается в его сторону, словно выражая благодарность. В ее взгляде можно было увидеть что-то большее, чем просто осторожность. В нем читались эмоции, которые Василий Петрович никогда ранее не ожидал увидеть у дикого зверя, выражение признательности и, возможно, даже осознание важности произошедшего. Это поведение натолкнуло его на мысли о том, что эмоции у животных могут быть глубже, чем принято считать, а их способность к межвидовому взаимодействию более выраженной в критических ситуациях. Эта сцена явилась впечатляющим демонстративным эпизодом, который пролил свет на удивительный уровень эмоционального интеллекта бурых медведей и их способность реагировать на неожиданные обстоятельства.
Современные исследования действительно подтверждают, что бурые медведи обладают когнитивными способностями, которые в некоторых аспектах сопоставимы с приматами. Хотя их мозг по объему меньше человеческого, его структура позволяет обрабатывать сложные стимулы. Они способны к планированию, решению задач и придумывать разнообразные способы добычи пищи, адаптируясь к условиям. Ученые наблюдали случаи, когда медведи использовали камни как инструменты, выбирая их по форме и весу, и применяли стратегию для открытия ракушек или добычи меда. Они запоминают расположение ягодных полян на годы вперед, умеют различать десятки видов съедобных растений и определять степень их спелости. В условиях неволи медведи демонстрируют способность разгадывать сложные механизмы и решать логические головоломки, требующие пошаговых действий. В дикой природе единичные случаи обращения животных к человеку за помощью фиксировались и раньше, однако такие эпизоды крайне редки. Принять решение обратиться к потенциальному врагу, человеку, значит преодолеть глубоко укоренившийся инстинкт самосохранения, пожертвовать собою ради спасения потомства и довериться незнакомому существу. Это поведение демонстрирует не только высокий уровень отчаяния, но и элемент примитивной формы доверия и способности оценивать ситуацию. В данном случае медведица продемонстрировала именно такое сочетание. Материнская забота пересилила природный страх перед человеком. Когда семья медведей скрылась в густой листве, исчезая из поля зрения, охотник еще долго стоял на берегу и осмысливал произошедшее. Он чувствовал необычное сочетание удовлетворения и трепета. Ему доверили самое дорогое. Жизнь детеныша-медведица рисковала собственной безопасностью, инстинктивно понимая, что только человек способен аккуратно распутать нейлоновые сети, созданные человеческими руками. Этот акт межвидового сотрудничества — редкий и трогательный пример, который напоминает о том, насколько тонка грань между человеком и дикой природой. Иногда материнская любовь действительно способна разрушить любые барьеры и объединить даже наиболее отдаленные виды во имя спасения беззащитной жизни. Эта история оставила глубокий след в душе Василия Петровича. Он вернулся домой не просто с рассказом о спасении, но с новым ощущением уважения к окружающей природе и ее обитателям. Впоследствии он неоднократно делился этой историей с соседями и молодыми охотниками, призывая к осторожности и уважению в обращении с природой. Биологи, ознакомившиеся с его рассказом, использовали такие свидетельства как иллюстрацию к своим исследованиям о когнитивных и эмоциональных возможностях бурых медведей. И хотя далеко не каждое взаимодействие человека и дикой природы заканчивается благополучно, этот случай стал напоминанием о том, что взаимопомощь и сострадание — не только человеческие черты, а иногда и мост между разными мирами живых существ.